На далекой планете живут фибики. Но это не простые машинки, они волшебные. Каждый год один фибик выбирает, какому ребеночку на Земле он отправится помогать магией. Интересно, кому же Тоби попадет? Привет! Вы на канале Термотоп! Привет! Что мы будем сегодня делать? Кораблик! Кораблик! Губки немножко обрезали с двух сторон, чтобы они по форме были похожи на настоящий кораблик. Теперь паруса. Паруса у нас из обычных кухонных тряпочек. Можно ткань использовать. Все, что под рукой будет. Да, парусочек. Теперь сверху парус немножко опускаем. Сверху. Чуть-чуть вниз его, да. Вот так. Сейчас остальные наденешь, и тогда можно будет разровнять. Теперь на паруса можешь наклеить наклейки, а на флажок звездочку. Вот. Давай теперь кораблик украсим. Так, теперь нам нужно море. Море. А мы сделаем другое море. Давай? Давай. Фиби-бум-бум-бум. И вот что у нас появилось. Пластилин пока погрей в ручке. Теперь смотри, что у нас есть. Видишь, Ян, это облака. Здесь у нас из синего пластилина будут волны. Нужно его в маленькие колбасинки скатать. Обычную трубочку питьевую мы порезали. Это будут от солнышка лучики. И другую трубочку, только фиолетового цвета, две трубочки, мы порезали вот на такие штучки. Из них будем делать тоже волны. Приклеивай. Крепко-крепко, вот так, отлично. Так. Это будут лучики для солнышка. Вот так. И остренькой стороной втыкиваем. И получаются лучики солнышка. Не надо. Вот эти не надо. Не надо уже эти? Да. Вот это хочу. Бери клей. Намазал? Это не намазал, это надо конца. Облака. Облака. Да. Литва надо оно. Да. Бери вторую. И тут намазим. Бери второе облачко, намазывай клеем. Так, теперь бери и наклеивай. Нет. И еще последнее облако осталось. Надо так, вот так и вот так. Так это на море.
И ну что, кораблик теперь прям в море. Только вот Так, вот так. так. Клей пластилин на краешке. Вот так. Вот так. Готово. Готово? Теперь из порезанных трубочек и где хочешь, там и вставляешь. Так, черепаха в море плавает. Кто еще будет в море плавать? Типа. Иди сюда, типа. Ну только тоже будет такая. И тоже будет такая. Типа только. Все, плывут в море. Вот бабочка летает в небе. Еще одна бабочка. Птички? Летает и поет? Подружка? Да, потока. Подружка? Такое украшение будет. Крокодилом буду делать. Красиво? Крокодилом. Крокодилом. Пимч. Пим. Эти на следующий раз, да? Вот это надо. Ты хочу там мобильный питатель. Пираты? Да. Такое небо, солнышко, паруса, кораблик в море плывет, а там внутри рыбки и черепашки. Пока победите на канале. Пока! Мы еще не прощаемся. Ты можешь выбрать новое видео со мной. Смотри, можно вот это, а можно выбрать другое. Или моя любимая. И еще подпишись на канал вот здесь.